Алиска разыгралась с утра. Кто ты? Все тебе надо, все тебе везде залезть надо. Полозуха. Отелло сидит и наблюдает. Отелло! Отелло! Ой, Алиса! Полозуха! Поползла, поползла! Ой, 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 ой! Ой, не могу. Отелло. Убежала. Кто? Чирик-чирик. Чирик-чирик. Крокодилы-бегемоты. Обезьяны-кошелоты. И желтые попугаи. Что-то сегодня все играются. Чирик. Чирик. Алиска пока спряталась. О, вышла. Алиса. Ну все, ладно, хватит, да? Пугачку, все хорошо. Крокодилы-бегемоты. Обезьяны-кошелоты. И желтые попугаи. И желтые попугаи. Алисенция, Алис. Алис. Ой. Утро начинается, солнце просыпается. Алиска, такая игрушка. Ой, тва. Тва. Она может и цапнуть. Эй, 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 эй. Я твою боюсь. Укусит, ведь так укусит. Отелло сидит тут. Отелло. Отелло. Что, что, что ты, что ты, что ты плачешь, что ты плачешь, мальчик? Чирик, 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 чирик. Я с тобой, я рядышком. Я рядышком. Крокодилы-бегемоты. Обезьяны-кошелоты. И желтые попугаи. Ой, зарядка мне с утра, пение. Разговоры. Да? Да?
Да. Так, я вообще кофе пью. У меня остывает. Ну, поверни, что ты попой к нам. Все время попой, да. Чирик-чирик. Чирик. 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 Крокодил, бегемоты. Я уж сама попугаем стала, честно скажу. Целый день пою крокодилы, бегемоты, обезьяны, кашалоты и желтые попугаи. Он кушает, играется, водичку пьет, все. Песочек кушает. Я думаю, все нормально будет. Да? Я ему не дам соскучиться. Ну что, друзья, давайте придумаем ему имя. Предлагайте. Я уже придумала, я потом запишу на бумажечках все имена и как жребий, и что вытяну, так и мы его и назовем. Да? Ой-ой-ой. Ну давай, кувыркнись. Он прям между лапами голову просовывал и на заднюю сторону смотрел. Так прикольно было. На качелях катается. Да-да-да. Да-да-да. На окошко открыто на проветривание. И ему слышно, как птицы поют. Распелся, распелся песенки. Сегодня день песен. Я тоже с утра пою. Начала с крокодила в Беловежской пуще, продолжила. Потом Виктора Цоя песня спела. Ну, вообще, денек сегодня такой. Значит, хороший день будет. Всем, всем хорошего дня. Не скучайте. Скоро, скоро, скоро мы увидим город. Скоро, скоро, скоро мы увидим зверушек. Вот распелся.